Крымский Майдан начинается здесь. Как начался в Киеве на Майдане он, и Владу изменил именно молодой, умный, энергичный народ. Здесь мы, крымские татары, начинаем эту акцию Крымского Майдана. Вся Украина должна нас поддержать. Вся Украина, все патриоты Украины и вообще люди, которые чувствуют себя свободными людьми на планете, должны быть здесь. Освобождение Крыма сейчас должно начинаться отсюда. У нас лозунг, который полтора года звучал в эфире всех телеканалов, это "Крым це Украина". Мы его с сегодняшнего дня должны все поменять. Без Крыма не мая Украины. Это такая форма, выбранная гражданами Украины, чтобы развернуть государство к выполнению своих обязанностей по отношению к тем людям, которые находятся на оккупированной территории. У нас есть закон от апреля 2014 года про обеспечение прав и свобод граждан Украины, которые опинились на оккупированной части территории. Сегодня жодные не дії або жодного инструментария, чтобы обеспечить права тех людей, которые живут в территории. Мы нашли этот инструмент. Инструмент через вплив тиск на оккупантов, власне на бандитов. Цель этой акции не в тупую блокировать продукты или иные товары народного потребления, а цель этой акции заставить увидеть э, обманутый народ, который сегодня слепо идет э, за пропагандой Российской Федерации, э, увидеть, что Украина она великая. И сегодня, начиная от продуктов питания, которые поставляются в Крым э, и используются как оккупантами этой армии, которая Лягает оружием, пугает нас изо дня в день. Такие эти продукты попадают на материковую часть России. Что касается людей, украинцев, крымских татар, то сегодня со стороны Крыма они поддерживают эту акцию. Если будет совсем худо, то мы готовы организовывать гуманитарные конвои. Но чтобы это было понятно, что это гуманитарная помощь для тех, кто нуждается, а не помощь для интервентов, которые э, насаждают всеми видами оружия территорию Крым, делая из нее военную базу для возможной атаки на материковой части Украины.